Старик, ты что там делал? А вы ни разу в море не встречались с прекрасной девушкой, женщина Лава? Побитая юная, сошедшая с мушприта, она бежит, показывая путь к открытиям великим, сказочным богатством, чистой, романтической. Опять свое! Доверься ей, как лодку. Лариса ей, Вильямель, Риф. Но мы пока не видим, что творится под самым носом, под носом корабля. И девушка в воздушном белом платье за птицу принимает. Так привычки, проповедует. Вот так, слова какой-то. Бред, я же не сделал ничего плохого, юноша. Да, сделал. Я же знаю, это ты бил в голову Ассоль, весь этот бред про алые паруса! Продолжай, старик. Мы любим сказки, но не верим в них. Мы верим показаниям прибора. И полагаясь логике компаса... Мальчики! Девочки! Да! Жизнь вопроса, такая полоска.
всегда обеспечена. Ночь любви, ночь забвения и ласки. Ночь любви, без всяких последствий. Раз уж наша волшебная сказка навсегда похоронена в детстве. Моя невеста.